Если ваша кофемашина DeLonghi начала издавать такой треск при попытке помола зерна, знаете, это явно попадание постороннего предмета в жернова. Камень, корень, неважно. Сейчас разберем и посмотрим, что попало в эту кофемолку. Раскрутили корпусные, также верхнюю крышку. Хочу обратить внимание, что в этой DeLonghi комплектация жир в прямом и переносном смысле. В прямом она вся жирная. Кстати, здесь такое пятно. Мы даже поспорили, как оно образовывается. Вот так вот кладут руку, выбирают, или все-таки вот так двигают машинку. Ну и также жирная комплектация в принципе в машину. У нее активный подогрев чашек. Это значит, что площадочка для подогрева чашек не просто от тепла работает, а еще и есть у нее здесь тен такой наклеенный, и подогрев активный, то есть включили подогрев, она нагрелась, а не от тепла бойлера, как в большинстве кофемашин DeLonghi. Разблокировал жернова, пропылесосил кофемолку, скорее всего все части застрявшие все-таки улетели, но вот такой вот между крыльчаткой нашел кусочек. Это похоже на какой-то корень твердый, я думаю, что он именно и заблокировал жернова. Небольшое повреждение ножей, они залезались, но в общем и целом должно быть неплохо. Собираем и проверяем. Запустили кофемашину, пробуем варить. Кофемолка заработала, все поехало. Далее диагностируем все узлы, остальные по машинке. Предварительно это замена уплотнительных колец на заварнике, изготовление прокладки, дренаж охладителя пара. Машинка 2018 года, оборудование все 2018. Необходимо обслужить, покатать ее, посмотреть, как она работает под нагрузкой. Также обязательно проверить капучинатор. И позже уже будем досогласовывать, если необходимы какие-то узлы. Пока что, в принципе, все. В машине был, значит, твердый предмет, похожий на корень, попал вместе с кофе.